Прошу у Бога счастья для тебя, не мимолетного, а самого земного. Прошу, чтобы хранил тебя, любя, от злых людей и от дурного слова. Прошу любви, красивой, как заря, и нежной, словно ландыши весной. Прошу у Бога мира для тебя и неба голубого над тобой. И спросит он: скажи, мое дитя, что этот человек так много значит? Отвечу: просто друг он для меня, и Бог поймет, не может быть иначе.